Я снимаю? Прежде чем охуенную окрошку приготовить, надо, сука, блядь, закурить. У меня, блядь, будут нахуй матюкать рецепторы эти, блядь, которые готовят. Смотрите, вот такая, бля, приправа ебучая. Это, сука, я ее привез, нахуй, блядь, сука, с Тайваня, ебаный, блядь. Тайвань, приправа Тайвань, вы такой в Украине не найдете. Это только от меня можете. Вот, смотрите, даже фирму не покажу. Хай фирма бабки платит мне за рекламу. А это приправа Тайвань. Написано цибуля. Я не скажу, ты что, тут рецепт такой, что, блядь, это секретная фирма, нахуй, организация, блядь, такого, нахуй, никто не приготовит. Я немножко цибульки этой тайванской, блядь, посыплю еще раз на Тайвань. Так, что тут у нас еще есть? У нас есть еще... О, еще зеленый этот самый кактус. Какой там, блядь, мексиканский, передробленный. На запах, как наша, сука, укроп. А вообще написано кактус, блядь, сука, мексиканский. Добавляем. Так, о, еще одна хуйня какая-то, блядь. Красная, блядь. Написано нахуй, блядь. Так, передробленный ананас с вишней, блядь. Нихуя себе, у них что там вишни растут, ёбаный. Вы видали какую хуйню? Это чисто иностранные, сука, приправы, блядь, нахуй, ёбаный в рот. Сейчас добавляем эту хуйню сюда. Так. Это вообще, короче, будет нахуй окрошка. Наша родная, родненькая. Щи. Ну, хоть хуй полощи. Так, о, самый главный ингредиент, нахуй. Это, блядь, дробленные волосы, подмышки, обезьяны маракуй. А, еще тут написано перхоть поджопная, нахуй. О, ну а что делать? Ну, стрим еда. Смотрите, добавляю, чтобы же вы не думали, что я нахуй там наю. Всю пачку, сука, высыпаю. Вот так. Ух, ебать, нахуй. Надо, сука, обезьянам звонить, чтобы выслали еще. Так. Все, приправ, нихуя еще, блядь, нахуй. Лимонная кислота отечественная. Зеленая, так, Мрия. Реклама. За рекламу, пидорасы, будете платить. Добавляем. Опа. Ну а вы что нахуй? Теперь у нас что еще? А, может, блядь, нихуя. О, ролтон мясная. Это ж она вообще предназначена, сука, для мяса, ебать. А у нас же ж в Украине ее пиздуют, нахуй, блядь, нахуй. В любую хуйню, нахуй, даже в чай, нахуй. Ёбаный рот, нахуй, чтоб вкуснее было, блядь. Это пиздец, нахуй, блядь. Извините за выражение, конечно, но это пиздец. Других слов нет. Добавляем немного. Опа. Все, пизда седая. Думаю, волосы не посидеют. А теперь немного... Нихуя. Немного помешаем, блядь. Бля, ложка стоит, как говорится, нахуй, блядь. О, сейчас, подожди. А, блядь, падает. Опа. Чик, ну, видите, она, сука... О. Вот так вот, сука, надо готовить, нахуй, сука, окрошку, нахуй. Чтоб ложка, блядь, стояла, как говорится, нахуй. А то насыпят там, нахуй, петрушки, вон, с вот этих мудей, блядь. Рот, нахуй, блядь. И
Говорят, нахуй, сука, блядь, у нас окрошка. Вот окрошка, блядь, ебаный в рот, нахуй. Тогда, когда, сука, там, блядь, ешь, что, сука, жрать, нахуй. Когда, сука, колупнешь, а там пиздец, нахуй. Вот так, мешаем, блядь, нахуй. Окрой. Вы такой, тут эмбрионный, нахуй, как говорили, нахуй, то, блядь, Батрудинов говорит. А что вы будете есть? Это яйцо, яичница. А откуда оно берется? Из анального отверстия курицы, блядь. Это эмбрион цыпленка. Вот и мы эмбрионов цыпленка, сука, сейчас порезали, сварили, блядь, ебать, и едим. Так. Калат, ну ух ты, блядь, аж разляпался. Ну опять продемонстрируем. Сейчас, мы выберем момент. Стой, блядь. О. Это ж не фокусы, блядь. Это нахуй, блядь. Ебу, качу и калачу. О. Ребята, это пиздец. Заканчиваем видео, идите нахуй, я жрать буду.